Блин, а ты уверен? Да, бро, я точно решил. Прям решил? Да, после интервью я понял, что я отдалился от простых людей. Это правда, да. Я так от всего этого устал, от этого шоу-бизнеса, от всей этой грязи. Ох, ё. Хочу к простым людям, к настоящим. Ну, давай. Давай. Класс. Да, тяжко тебе придется. Это ты? Да ладно. Да что тут узнают? Че, хочешь сфоткаться? Давай по-быстрому. Слышь, альбинос, может, тебе ведром поебальничку сфоткаю? Еще раз увижу, как ты у меня на участке малинку пиздишь, я на тебя Машку спущу. Она у меня бешенством в детстве переболела. Подожди, ты что, меня не узнаешь? Разукрашенный, ты меня не беси. Тебя после Машки матушка родная не узнает. Не то, что я. Вау. Ты красивая малая, но ты знаешь, что дело не в красоте. И на все их комплименты у тебя давно иммунитет. Тебе так важен счет моей карты и авторитет. Я все это понимаю, но мне тебя нема, привет, биди. Она смотрит на мои часы, но не чтоб узнать время. Ее глаза слишком хитрые, но зачем ты им верю? И пускай льется вино, я с тобой, мне все равно. Милая, все решено наперед, и я знаю исход. Ведь ты моя сердцеедка, сердцеедка. Ты играешь со мной в русскую рулетку. Да заряженный шаги. Понимает, что я не могу так. Честно, без шуток. Правда, извини, если тебя и без шуток. Я так устал от твоих муток. Уже не спал около суток. Ждал тебя назад из клуба. Да, я знаю, это было глупо. Но порой чувствовать легче, чем думать. Я готов кричать, дайте мне рупор. Но ты снова в ответ тянешь мне руку. И пускай льется вино, я с тобой, мне все равно. Милая, все решено наперед, и я знаю исход. Ведь ты моя сердцеедка, сердцеедка. Она придет к тебе, как ласковый и нежный зверь. И даже разрешит тебе себя поймать. Только здесь охотишься не ты, охотница она. Валюня, красотуня! Неси свои бидоны, дай мне из них напиться молока. Я соскучился по твоим титечкам. А я что-то не понял? Это что за бедолага? Я на недельку уехал, а ты уже по хуям тут запрыгал. Лягушка, блядь. Ты чё, охренел, Мить? Ты чё базаришь? Ты посмотри на него, нахер он мне нужен. Он даже на человека не похож. Это какой-то дебильный городской. Я ему говорила. А он все равно за мной бегает, как отбитый. Я ж так тебя люблю, красавчик мой. А чё к бабе-то прилип?
Тебе же вроде по-русски сказали, блядь. Да я, возможно, впервые влюбился. В настоящего. Я добьюсь своего. И ты меня не остановишь. А я и не буду. Для этого есть Машка. Ты можешь лиснуть? Сердцеед, сердцеед, сердцеед.